Важным условием получения высокоточных прогнозов является возможность быстрой и удобной загрузки разнообразной входящей информации, которая используется как для сравнительного анализа, так и для расчета математических моделей прогнозирования. Как было упомянуто ранее, Demand Forecasting обладает удобным интерфейсом и расширенным функционалом загрузки и сопряжения между собой различных входящих данных, например, первичные и вторичные факты продаж, дефициты, стратегические и оперативные планы, маркетинговые активности, курсы валют, разнообразные коэффициенты, цены и так далее. Название необходимых мер пользователь может задавать самостоятельно. Загрузка входящих данных может выполняться из различных источников, например, из учетной системы компании сторонних систем хранения данных или файлов Excel. Загрузку рассмотрим на примере загрузки факта продаж. Можно выбрать ранее созданную настройку. Входящие данные могут загружаться как в автоматическом режиме по ранее настроенному регламенту, так и в ручном режиме с помощью дополнительных настроек, где можно указать колонки и их название, период, на который загружаются данные, и указать сценарии, которые необходимо загрузить. В загрузке предусмотрены все современные протоколы обмена между инфобазами, от самого простого XLS до более продвинутого XML, ну и рекомендованного веб-сервис, для проверки данных, которые загрузились, используются соответствующие отчеты. В программе также реализован механизм управления маркетинговыми активностями который позволяет выполнять формирование и последующий анализ акционных отгрузок с возможностью внесения ручных корректировок. При этом можно создавать акционные отгрузки как для конкретного контрагента, так и для целой сети или региона. Наличие данного механизма в дальнейшем позволяет автоматизировать процесс учета маркетинговых активностей при создании прогноза спроса. Убрав... Прошлой акционной отгрузки из фактических продаж и добавив будущие акции прогноз спроса. Также немаловажной является возможность предварительной очистки входящих данных от всевозможных всплесков и провалов продаж, маркетинговых активностей и проводимых акций. Вычистку входящих данных можно выполнять как в ручном режиме, точечно скорректировав пики или провалы продаж. так и в автоматическом режиме при помощи имеющихся механизмов срезания пиков в заданном диапазоне и очистки от акционных продаж. Рассмотрим пример вычистки входящих данных при помощи механизма очистки фактических продаж от акционных отгрузок. Для этого на закладке Настройка мер выбираем нужные меры, в которых указан сценарий, учитывающий маркетинговые активности, и вычитаются соответствующие акционные отгрузки из фактических продаж. После чего, для расчета прогноза спроса с учетом вычистки маркетинговых активностей, выбираем формулу регрессии, в которой учитывается данная вычистка. На диаграмме мы можем визуально оценить расчет прогноза при помощи регрессионной модели с учетом очистки от акционных отгрузок и без использования данного механизма. На следующем примере рассмотрим вычистку входящих данных при помощи механизма срезания пиков в заданном диапазоне. Для этого предварительно задаем верхнюю и нижнюю границы срезания пиков. Выбираем соответствующие меры на закладке «Настройка мер» и выполняем выборку и расчет данных. После чего для расчета регрессии с учетом заданных верхнего и нижнего пределов выбираем формулу, в которой учитываются заданные границы. На диаграмме мы можем визуально оценить расчет прогноза при помощи регрессионной модели с учетом срезания пиков и без использования данного механизма.